Всем привет, кто меня смотрит, кто будет смотреть и не смотрит. По поводу скрипа стабилизатора резинки сайлентблока. На прошлом видео показывал, как скрипит сайлентблок. Ездил, в общем, я на нулевое ТО. Поменяли мне масло. Льют масло 5/40, если что. Может, кто-то интересовался. Тот тач льют 5/40. Вот. Масло входит сюда 4,9 литра. Если что, кто-то будет там сам менять или собирается менять. Так, что, 4,9 литра. Масло обошлось там 5,300, что ли, обошлось. Это, я думаю, нормально по цене. Что так его покупать, что у них, у дилеров, цена одинаковая. Фильтр 530 рублей, что-то такое там. Масляный. Воздушный, салонный. Я им сказал, что буду сам менять, потому что нафиг. У них какой-то дорогой он. Я в Валбере заказал, там у них как раз дешевле, там 700 рублей. И даже по качеству такие обалденные. Ну, очень, кстати, без проблем. Масло меняют, все. Поменяем масло. Так, поменяли масло. Так, по поводу сайлентблоков, они там, короче, мучили там они. Брызгали, да, смотрел я там по видео. Ну, там, когда сидишь, зал ожидания. Вот. Потом отправили на завод, на фирму, куда там отправили, короче, будут ждать, говорит, по гарантии. И дадут подтверждение по гарантии, иначе будут менять. Вот. Сегодня дождался я. Менеджер написал, сказал, все, гарантию подтвердили, сайлентблок будут менять. Сейчас, говорит, дождемся сайлентблок, поменяем. В общем, там люди некоторые писали, вот там у меня там на Ниссане скрипит, это нормально. На европейцах скрипит. Нет, я считаю, это не должно скрипеть. То есть без проблем они по гарантии его будут менять. Вот. Так, что еще? Ну, по идее, все. Дальше в том видео я там скину еще. Попозже. Сейчас в Пензу смотаюсь. Может, в Пензе сниму вам видео, как ехал, как дорогу держит. Там вроде сейчас снег. Вот такая у меня шторка. Приобрел. Здесь закрываю машину. После мойки помою, протру, чтобы пыль меньше садилась. Ну все. Если что, там пишите. Кому-то что-то там подсказать, рассказать. Спрашивайте. В общем, все хорошо пока. Все, давайте. Удачи всем.